Россияне впервые применили новое мощное оружие – удар по жилому дому. Расскажем все подробности атаки. Скандал в Белом доме. ФБР публикует материалы допроса. Действительно ли президент сделал это? Самый мощный удар по Ирану – ультиматум для еще одной страны региона. НАТО атаковано, в бой вступит еще один авианосец, ядерные страны готовы к атаке. Об этих и других самых главных событиях воскресного утра 8 марта. Все, что имеет смысл, то, что действительно важно и интересно, в эфире «Нехта». Я Алексей Бурлаков. Начинаем. Новая российская ракета и новый уровень разрушений. Москва могла впервые нанести удар особенным оружием. По данным украинской разведки, жилой дом в Харькове могли обстрелять крылатой ракетой «Изделие-30». На момент записи этого видео известно о гибели 11 человек, в том числе нескольких детей. Это одна из новейших российских разработок. Дальность не меньше 1500 километров, боевая часть около 800 килограммов. Проще говоря, это ракета, которая бьет далеко и ломает все на огромной площади. По предварительным данным, это была авиационная ракета, выпущенная из самолета. Учитывая масштабы разрушений, она имела очень мощный заряд. В Главном управлении украинской разведки говорят, что в конструкции ракеты использованы решения от других российских ракет, а в навигации нашли и иностранные компоненты из США, Швейцарии, Китая и Нидерландов. Такая масса боевой части означает одно: при попадании в жилой дом разрушения будут максимальными. И если это действительно было «Изделие-30», то Россия уже применяет по украинским городам еще более тяжелое и опасное оружие. Громкий скандал в Белом доме. Скандал, достойный импичмента, но пока получил только сдержанную реакцию пресс-службы. Минюст США рассекретил часть протоколов допросов ФБР по делу Джеффри Эпштейна, где анонимная женщина обвиняет Дональда Трампа в сексуальном насилии, якобы произошедшем, когда ей было 13-15 лет. Документы относятся к допросу 2019 года. Женщина утверждает, что Эпштейн привез ее в здание в Нью-Йорке или Нью-Джерси и познакомил с Трампом. По ее словам, Дональд Трамп попросил других людей выйти из комнаты, после чего применил силу и изнасиловал ее. В документах также приводятся ее утверждения о якобы обсуждавшихся незаконных бизнес-схемах. В Белом доме обвинения назвали абсолютно безосновательными и говорят, никаких доказательств им предоставлено не было. Минюст планирует обнародовать до 50 тысяч страниц документов, при этом сами обвинения пока не привели к новым уголовным расследованиям. Ну а Дональд Трамп резко обострил риторику в адрес Ирана и пообещал новые удары в ближайшее время. В своей соцсети Truth Social президент США заявил, что Тегеран якобы уже извинился и капитулировал перед соседними странами после серии атак США и Израиля. Трамп назвал Иран лузером Ближнего Востока и заявил, что страна потеряла статус региональной силы. Еще в субботу он обещал очень сильный удар по режиму, а список потенциальных целей должен был расшириться. Ранее президент Ирана Масуд Пезешкиян заявил, что Тегеран прекратит атаки на соседние страны, если с их территории не будут наноситься удары по самому Ирану. Атака на Турцию – очередная провокация Тегерана, которую они опровергают. Американский эсминец класса Арли Бёрк в Восточном Средиземноморье, по данным ряда источников, перехватил иранскую баллистическую ракету средней дальности, которая была выпущена ночью по авиабазе Инжирлик в Турции. В Тегеране факт обстрела не подтверждают и распространяют версию, что ракета могла быть запущена Израилем. Мы, похоже, входим именно в ту фазу войны, в которой нужно все скрупулезнее разделять информацию. Даже данные от союзников не могут быть на 100% подтверждены. Ряд медиа пишут о том, что Великобритания готовит свой авианосец «Принц Уэльский» к выходу к побережью Израиля для участия в операции. Если это так, то вместе с американским и французским авианосцами там становится довольно тесно. Израиль готов открыть еще один фронт и зайти вглубь страны. Министр обороны предупредил власти Ливана о необходимости разоружить Хизбаллу, иначе страна, цитирую, заплатит очень высокую цену. Министр подтвердил, что Израиль не имеет территориальных претензий к Ливану, но не позволит возобновления обстрелов своей территории с ливанской стороны. Я хочу передать здесь послание президенту. Ливан — это не ООН. Вы взяли на себя обязательство соблюдать соглашение и
разоружить Хизбаллу. И этого не происходит. Мы не позволим наносить нам вред. Мы не позволим Хизбалле действовать, используя ливанскую территорию. Поэтому, если вы не будете действовать, и если выбор будет стоять между защитой наших граждан и безопасностью наших солдат, или Ливан, мы выберем защиту наших граждан и наших солдат. Эскалация произошла после того, как в начале недели Хизбалла открыла огонь по Израилю, что втянуло Ливан в более широкий конфликт на Ближнем Востоке. После этого израильская армия начала новую военную операцию. По данным Reuters, в субботу утром южные пригороды Бейрута, которые считаются опорным районом Хизбаллы, снова подверглись массированному обстрелу. Удар по иранским дронам, но под Донецком. Целый склад взлетел на воздух. Украинский генштаб сообщил, что в районе Донецкого аэропорта украинские силы поразили место, где российские войска хранили, готовили и запускали ударные беспилотники «Шахед». Судя по опубликованному видео, после прилета начался сильный пожар и пошла вторичная детонация. И это был не единственный эпизод за ночь. По данным генштаба, также поражены пункт управления БПЛА, командно-наблюдательный пункт и российская артиллерия на оккупированной территории. То есть били не по пустырю, а по узлам, которые держат атаки в воздухе. Предвыборная борьба выходит на новый угрожающий уровень. Премьер-министр Венгрии Виктор Орбан заявил, что финансовая деятельность Украины в стране выглядит подозрительно. Такое заявление он сделал на предвыборном митинге партии Фидес после задержания 7 инкассаторов государственного Ощадбанка, граждан Украины, перевозивших около 82 миллионов долларов наличными и золотом по подозрению в отмывании денег. Стоит заметить, что все эти деньги и килограммы золота до сих пор остаются в Венгрии, но заложников уже отпустили. Мы просто хотим понять, что украинцы делают с таким огромным количеством денег в Венгрии. Появилась проукраинская партия, созданная буквально из ничего. Это стоит больших денег. Тем не менее, эта проукраинская партия действует, работает, и у нее нет финансовых проблем. Я также вижу много проукраинских работников СМИ, и я подозреваю, что многие проукраинские голоса в Венгрии лишь частично искренни и идут от сердца. Другая часть идет из карманов. Похоже, мы с вами были правы, когда в предыдущих выпусках предполагали, что ситуацию теперь будут стараться развернуть так, якобы все, кто против Орбана, куплены злыми украинцами, которые стараются втянуть венгров в войну. Оппозиция тоже не смолчала, правда, ответ прозвучал немного в другом направлении, хотя тема осталась та же – вмешательство в выборы со стороны Орбана и России. Мы требуем немедленно прекратить внешнее вмешательство в венгерские выборы. По информации из нескольких источников, сотрудники российского разведывательного управления уже несколько недель находятся в Будапеште с целью повлиять на результат венгерских выборов. То же самое они ранее делали в Молдове. Я призываю Виктора Орбана немедленно прекратить эту операцию и выслать из Венгрии российских сотрудников спецслужб. Мадьяр заявил, что правительство, находящееся на грани поражения, пытается сохранить власть за счет внешнего вмешательства, и что Орбан стал первым лидером со времен бывшего коммунистического руководителя Яноша Кадара, который допустил подобные контакты с российскими структурами. Скандал разворачивается за несколько недель до парламентских выборов в Венгрии, которые назначены на 12 апреля, где война в Украине стала одной из ключевых тем кампании Орбана. Странный маневр страны, которую так хвалил американский министр финансов. Страна, которой США сделали целый ряд поблажек, сняли ограничения, можно сказать, теперь воткнула нож в спину. Индия укрыла иранский корабль и сделала это в самый горячий момент войны. Десантное судно «Лаван» пришвартовалось в порту Кочи именно тогда, когда американская подлодка ударила по иранскому фрегату «Дена». В Дели, говорят, корабль запросил срочную стоянку еще 28 февраля из-за технических проблем, и решение приняли из гуманности. На берег вывели 183 члена экипажа, но на этом история не заканчивается. Шри-Ланка тоже подключилась. Ее власти сообщили, что сопроводят иранский корабль «Бушер» в гавань и разместят часть экипажа в военно-морском лагере. Все это выглядит как экстренная попытка спасти то, что осталось от иранского флота после американских ударов. И вопрос теперь уже не только в море. Вопрос в том, кто еще готов тихонько помочь Тегерану, пока Вашингтон добивает его корабли. Как думаете, есть тут гуманитарная часть или только политическая? Пишите в комментарии обязательно.
В Германии бьют тревогу, тенденции пугают исследователей, но угрожают ли прямо сейчас? Все дело в исследовании, проведенном аналитиками программы мониторинга экстремизма, координируемой Федеральным уголовным ведомством Германии, которая показала четкий рост симпатии к исламистским взглядам. Но немногим более 45% мусульман младше 40 лет в той или иной степени разделяют исламистские установки. В 2021 году этот показатель составлял 35,2%. В докладе также говорится о росте поддержки ряда радикальных утверждений. Например, доля тех, кто считает исламское государство лучшей формой правления, выросла с 18 до 23%. Поддержка тезиса «евреям нельзя доверять» увеличилась более чем вдвое, с 12,5% до 28,5%. Авторы исследования успокаивают, речь не идет о прямой вовлеченности в экстремизм, а о настроениях и установках. Но они предупреждают, что такая динамика может говорить о растущей восприимчивости части общества к радикальным идеям, чему, по их мнению, способствует активное распространение таких нарративов в социальных сетях. Наказание за латиницу. Это только в Украине живут нелюди, которые могут наказать за прослушивание российских песен. А в России все по-другому. Это, конечно, сарказм. Там можно пострадать даже за надпись не кириллицей. В Краснодаре школьника дисквалифицировали с краевых соревнований по плаванию из-за экипировки с иностранным логотипом. Судьи потребовали, чтобы мальчик вывернул шапочку, чтобы скрыть бренд, а затем сняли его с дистанции из-за плавок с надписью «Арена» на английском языке. В администрации Краснодарского края заявили, что дело якобы не в иностранном бренде, а в слишком крупном логотипе, который не соответствует правилам. Но журналисты выяснили, что в регламенте краевого первенства ограничений на размер логотипов нет. Но это ведь Россия, терпите. За что дисквалифицируют на краевых соревнованиях? Давайте. Плавочки. Вот арена написана. Все, вот так вот написано «Арена». Сказали, арена — это бренд, который из страны ушел, не положено. В прошлом выпуске Трамп говорит, что знает о войне с РФ. Америка теряет уникальный радар, но параллельно готовит наземную операцию. И это звучит как смена стратегии. Иран тем временем озвучивает решение по атакам на соседей. Президент делает заявление. На европейском направлении тревожный сигнал. Россия накапливает войска у границы. НАТО подтягивает силы в ответ. И все это все больше похоже на вход в фазу глобального конфликта. На море отдельная спираль. Корабли Альянса идут на штурм российского судна. Если вы еще не видели, обязательно посмотрите. А мы встретимся уже вечером.